Жилой комплекс «Первый московский город-парк». Разбираем ремонт. Да, я еще пошутила, что мы не будут разбирать. Сейчас каких царапинок у меня можно говорить? Там, да, вот есть. Прям замазывали поверху. Наверху блехами прям мазали. Двери тоже. Классный ремонт, блин, новой квартиры. Это вообще. Двери тоже Мне короткие. нет комментариев, меня просят комментариев. Самый короткий тоже пацаны. Девушка. Вообще.